Вітається програма Відверта розмова. Її студії сьогодні заслужений діяч мистецтв України, директор Черкаського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Володимир Осипов. Вітаю вас. Здравствуйте. Пане Володимир, скажіть, як так склалося, що життя і мистецтво стали для вас синоними? Ну, не знаю, трудно сказати. Просто що з дитинства вже. мечты о общении с людьми, чтобы побывать во многих странах, городах. Вот, наверное, это как бы была первой предпосылкой, что моя жизнь столкнулась с театральным, с театральным искусством. Потому что в Риге, в 1972 году, я впервые встал тогда, встал вопрос о том, где начинать свою трудовую деятельность. Я не знаю тогда, как это получилось, кто меня пригласил в драматический театр. И вот так я распочал свою работу в риском драматическом театре, монтировщиком сцены. Потом были годы учебы, гастроли. И в конечном итоге вот прошел путь от солдата до генерала. И теперь уже вот уже более 15 лет являюсь директором Черкасского драматического театра, хотя работаю в этом театре больше, чем 15 лет. То есть сегодня, сегодня 42 года я э, связан с театральным искусством. Но можно сказать, что вы профессионал и знаете все про театр. Все знать нельзя, потому что как раз театральное искусство э, этим и отличается, что оно постоянно меняет свои формы. По крайней мере, мы э, делаем все для того, чтобы это происходило. И э, как результат вот наших поисков – это и то, что мы започтовали и проводим Международный театральный фестиваль, который состоится и в этом году, хотя его юбилейность будет немножко э, занижена, скажем так. Почему? Э, потому что э, ситуация в стране не позволяет э, принять участие в программе фестиваля э, всем тем театрам, которые мы хотели бы принять. Это и финансовая сторона вопроса, и ситуация в стране. Вот, поэтому э, фестиваль пройдет, потому что все равно, что все-таки все фестиваль это э, как раз... Э, это для души. Тот, тот как раз то то направление это такая форма сублимации как раз вот и и художественных идей и новых форм и она дает возможность понять зрителю что что ждать от театра в будущем вот так на мой взгляд поэтому мы стараемся чтобы легче было бы сказать что ну тяжелые времена давайте не будем проводить дождемся лучших времен но остановка в нашем деле э, чревата, поэтому я думаю, что пусть он будет не таким насыщенным, но и не таким э, долгим по своей, по своей протяженности, но все-таки лишать черкащан и гостей нашего города... Э, и себя, в том числе, да. еще важливо. Наверное, вы правы, и себя в том числе. Потому что э, проводя фестиваль, всегда думаешь, э, что, ну, наверное... Э, Хотя, в принципе, каждый, каждый фестиваль, вот уже ты чувствуешь, что уже через 10 лет нужно что-то вносить, какие-то новые формы, изменять форму самого проведения фестиваля. Потому что он практически одинаков. Хотя мы стараемся изменять. Мы старались выходить из-за рамки помещения театра, делать площадные выступления. Это тоже нравилось зрителям. Ну, я думаю, что вот. Я думаю, новые формы будут находиться. Да. Вот сегодня, сегодня нас, конечно, немножко сдерживает эта ситуация. И прежде всего ситуация и состоянием самого драматического театра. Потому, что что вы это на увазе про стан самого драматичного? Театра? Ну, я имею в виду про помещение наше, потому что все-таки э, помещение театра, ну вернее сам театр, на мой взгляд, это должно быть достоянием города. Uh -huh. И здесь не, не, нельзя делить э, по форме властности, кому ты принадлежишь, кто тебя финансирует. Я думаю, что это э, достояние города нашего, okay. и это. е-е, касається всіх черкащан. Що можливо зробити громадою Черкас для того, щоб а-а зробити драматичний театр перлиною нашого Я не знаю. Там чи можливо Я... це взагалі? Зараз просто е-е, часто собі от останнє время задаёшь собі вопрос. В чому причина? Чому ніхто не приділяє вним уваги е состоянию театру? материальной базы его? Почему в конце концов э, не начинается этот долгожданный ремонт, реконструкция театра? И... Какие ответы вы имеете на это? Сами запытания, какие субъеставы, ну, какие у вас ответы? В, раз, в разные времена я э, по-разному характеризовал эту ситуацию и в такой резкой форме, и в интеллектуальной, там, и в толерантной, и так далее, и так далее. Сейчас какое-то вот такое неравновесие я ощущаю в том плане что все понимают что это надо делать и в то же время ничего не делается вот вот как сейчас если сравнивать ожидаемые вот эффекты ожидаемых реформ которые вот ждет вся страна и вроде бы все мы говорим об этом а ситуация остается прежней. Кто и конкретно ведет за то, чтобы ситуация изменилась, кошты выделились? Потому что я понимаю, что проблема лишь в выделении Ну, если если э, брать как бы э, опыт э, старых э, старых отношений между областной державной администрацией и драматичным театром, то есть у нас есть управление культуры, э, которое вот в ближайшее время наконец уже обретет своего руководителя, и я надеюсь, что дело сдвинется с мертвой точки. А, Но ну, дело в том, что, как всегда, вот когда общаюсь, э, я часто общался э, с руководителем финансовой службы областной администрации, это, кстати, мой тезка Владимир Алексеевич Кулеша, и э, он тоже переживал за э, состояние э, дела, и э, но постоянно он говорил, что все-таки все зависит от головы областной державной администрации. Зрозумило. А, тоди, скажите, будь ласка, что для вас особисто театр? Ну, сегодня театр – это моя жизнь. И это… Я не могу без него просто. Я нахожусь в театре практически все время. И даже когда делаешь себе какой-то выходной то все равно, так или иначе, многие сами приводят в театр, и ты в воскресенье э, приходишь и смотришь на представление, детское представление, потому что э, вот я считаю это одной из заслуг нашего коллектива о том, что э, в воскресенье в 12 часов занавес открывается для маленьких зрителей. Это просто э, нельзя писать это вот так словами, это просто надо видеть с какой энергией, энергетической такой страстью дети преодолевают вот эти 11 ступенек и заходят в помещение театра. Эти глаза, и почему мы всегда говорим, что бы ни случилось, какая была ни погода, в 12 часов при любых обстоятельствах состоится детское представление. То есть это уже как бы неписанный закон для репертуара нашего театра. В ваших очах после час этих слив, заявляются потому, слезы. Потому что, потому что э, действительно это трогает. Это настолько трогательно. И э, ты понимаешь о том, что это будущее и нашего города, и будущий наш зритель. И на твоих глазах эти люди взрослеют. Потому что потом они дальше продолжают ходить в театр, уже в другом возрасте, и ты их встречаешь. Э, в последнее время... Э, я часто общаюсь со зрителем, и э, несмотря на то, что у нас есть там книжка отзывов там, и так далее, и так далее, все-таки же прямое общение э, со зрителем, оно дает какие-то и для тебя новые ощущения, и э, ты чувствуешь тот камертон, вот, что зритель хочет. Потому что даже я часто возле кассы даже иногда зрителей спрашиваю, а на какой спектакль вы берете билет? А почему вот вы выбрали именно этот, этот спектакль, это название? Uh, Анализует. Ну, и можно и так сказать, но дело в том, что, потому что театр, мы не можем без зрителя. Мы... Что вы глядачам подготовили, возможно, до Дня театра? Ну вот, как раз накануне Международного Дня театра мы как бы вернулись к той старой традиции. Раньше, 27 числа, мы всегда готовили новую постановку. И последние годы мы не делали этого. Ну, так, так получалось. То есть премьера была или раньше, или позже. А вот в этом году мы привели как бы... Дали новое дыхание нашей опереты. И вообще вот в весеннем репертуаре мы ввели, ввели в репертуар новые постановки. И вот сейчас мы как бы презентуем новую версию самой, самой знаменитой опереты. Самой такой выдающиеся опереты Штрауса – это э, «Цыганский барон» тем более что у нее у нее такая длинная история, потому что этот проект был создан для международный проект, он был показан по всем странам Бенилюкса и когда этот проект закончил свое существование мы не не ликвидировали его, мы дали ему новую украинскую версию и уже наши актеры заменили тех иностранных исполнителей и мы с успехом показываем этот спектакль и сегодня и вот в Международный день театра мы покажем уже такую обновленную эту постановку, где мы на где мы пригласили новых исполнителей с Киевской консерватории, которые будут исполнять ключевые партии Сафи Баринкая в этой постановке. И исполнители те исполнители это Наталья Мамалыга и Юрий Прокопчук, которые исполняли эти партии до сегодняшнего дня э, перешли на другие. Юра будет исполнять роль Зупана, и Наташа будет играть роль Сафи. Но, напевно, не нужно все рассказывать, лучше вот, наши телеглядачи вот, подивляться да, Это, это вот такой сюрприз и такая интрига этого спектакля. И очень интересно посмотреть взаимодействие этого поколения и нового поколения вместе. Поэтому я думаю, что там пишется З... разные актерские школы, да, разные актерские да. школы, и зрители. Но прежде всего это оперета, это э, вокал, поэтому музыкальное музыкальное произведение. Поэтому я думаю, что там и балет, там и артисты драмы, там и хор. То есть мы хотим сделать, чтобы это был праздник в этот день, как для нас, так и для нашего зрителя. Поэтому я думаю, зритель останется доволен и этот спектакль будет жить дальше в репертуаре нашего театра, и я надеюсь, что количество оперет будет увеличиваться. Yeah. Если, конечно, вот если нам удастся, конечно, обратить внимание на наш театр. Все-таки я сподеваюсь да. что кошты на уновлення театра все znajдуть. Господин, еще у вас будет натхнение, и еще вы утром это не меньше, чем зритель, ведь и постановка. Я просто вспомнил сейчас такой эпизод, потому что все-таки день театра ⁇ это тоже какие-то... Мы никогда не говорим на этих передачах о работе театра. Не подводим какие-то итоги, не называем цифр. Но я сейчас не об этом хотел сказать. Хотя, наверное, надо и сказать о том, что, о, о том, что первый квартал театр закончил э, с такими показателями. Пусть это будут сухие цифры, но они все-таки говорят о работе нашего театра. Мы э, за первый квартал сыграли 72 постановки для зрителя. Обслужили более 15 тысяч зрителя. Заработали более 50, 500 тысяч гривен. То есть показатели, я считаю, удовлетворительные для сегодняшнего момента. Я сподеваюсь, вы сможете сделать в тричі кращі показники. А вот то, что я вспомнил, и за этот же период мы приняли участие в престижном международном театральном фестивале в Бразилии. И в связи с этим, вот с показом этого спектакля Георга Бюхнера «Войцек», за ним тянется такой шлев карьерный. Для э, чиновников. Вот почему я провожу такую аналогию, потому что вы поймете вот буквально через две секунды. Э, э, в разное время, в разные показы, мы уже с 2008 числа показываем на разных фестивалях войцах. И, и мы уже заметили такую тенденцию о том, что вот допустим в Финляндии на спектакле был «Дыщица». Потом он стал э, министром иностранных дел. На, в Германии был Климкин. То есть вы хотите сказать, что наступный министр будет из вашей Ні, Нет, я хочу сказать, что э, те, кто будет посещать э, спектакли Черкасского театра, чиновники, угу. будут иметь э, близкучий такой карьерный рост. Это новый забубон от вашего театра. Дякую вам за эту отвертую розмову. Спасибо, уважаемые телеглядачі. до побачення.